Друзья, всем привет! Ты на канале Смайлби. Паша. Ну вот, закончился наш отпуск, мы прилетели. Отдохнули круто. Прям, нам понравилось. Посетили 3 города: Москва, Питер, Выборг. Было супер. Единственное, что да, погода. Поехали немножко не в летную погоду. Вот. И было достаточно прохладно. Ну ничего, отдохнули. Получили уйму эмоций. Вернулись назад. Как видите, я уже в машине. И начинается наша, точнее не начинается, а продолжается наша рубрика, в которой мы будем приводить в порядок нашу машину, а именно нашу Мазду. Что я успел сделать, когда я приехал? Я не снимал, потому что не посчитал нужным особо это снимать, по той самой причине, что как бы наклеить тонировку, мне кажется, может каждый, ну, либо обращается в сервис. Да, именно не ослышались, я наклеил тонировку на задние окна. Да, чтобы вы понимали, на задние окна я наклеил тонировку. Заднее основное стекло я не трогал, потому что, ну, как-то я пару раз пытался. И, короче, ну, не получается у меня. Даже с феном как-то так не идет рука. Ну, может быть, конечно, попробую еще раз. Но, скорее всего, поеду в сервис. Вот, и что я еще сделал? Я еще сделал такую тему. На автомате есть кнопка Hold. Ее, когда нажимаешь, не загоралась на табло лампочка. Ну, то есть, получается, кнопка была неактивна. Вот, почитал некоторые форумы, народ пишет, что перетирается провод. Я залез в провод. Точнее, не в провод. Я залез в панель. И на самом деле у меня был оторванный провод. Поэтому не работал. Вот, и чтобы было понимание, сейчас примерно расскажу, как это делается. Показывать не буду, ничего сложного, абсолютно все прекрасно снимается, очень легко и все доступно. Так вот, что мы имеем с вами? Мы имеем панель с вами, ручка, с обратной стороны ручки 2 болта крестовых откручиваются отверткой. Чтобы снять вот эту всю торпеду, сбоку клепка раз, с другого боку, ну, видно, такая же клепка. И вот здесь вот под мягким кожухом крестовой отверткой болт. Откручиваем, вытаскиваем клепки, тянем немножко назад, панель отстегивается, переводим ручку в положение DS, как я делал, чтобы ее можно было снять, и поднимаем ручник, оттягиваем ее немножко назад и вытаскиваем. Вот здесь вот открывается панель пластиковая с ручкой. Ручку мы откручиваем, вытаскиваем. Вытаскивается с этим кожухом. Там идет по вот этому кожуху вот сюда, вот здесь вот фишка, провод двойной. И вот здесь вот в этом месте он у меня был оторванный. Вот что я сделал. Я это все дело разобрал, снял провод, полностью его заизолировал, нарастил, продел через ручку, через панель и вывел на фишку. И к фишке подцепил также на изоленту, все аккуратненько и замотал. Все. И собрал это все в обратном порядке. Собрал, короче, в обратном порядке это все дело. Ну и все, вуаля. Сейчас я вам покажу, что у меня все работает. И на самом деле, я не знаю, может быть это связано или не связано, но по моим ощущениям автомат стал работать мягче, плавнее, что ли, я не знаю. Может быть, конечно, оно как-то связано. Если в курсе, знаете, пишите в комментариях, связано или нет. Ну, мне показалось, что да. Как бы делитесь своими впечатлениями, у кого были такие проблемы. Вот, ну а дальше будем уже думать, что делать дальше. Так, ну вот, смотрите, доказываю. Поворачиваю. Видите, хоп, загорелось. Все, холд заработал. Поэтому у кого перестает работать, сразу проверяйте вот этот проводок, который идет от акселератора, как его это слово правильно, ну, от ручки, короче, переключение скоростей до этой фишки. Скорее всего, дело в нем. Друзья, всем привет. Короче, нашел я себе занятие. Беда не может быть бедой, если она не беда. Короче, как-то так. Ну что, помните, я боролся с тормозами задними, с колодками, смазывал.
с барабанами, точнее, смазывал, там чистил все. Вот. Но не помогла эта ситуация. Скрипит и на тормозе блокирует задние колеса. Не могу понять, что за беда. Вот сейчас полезу опять в барабаны, посмотрю, пружинки все на месте целые, не целые. Купил смазку специальную для тормозов, чтобы смазать 3 точки опоры. Такая вот смазка. 3 точки опоры, где колодки соприкасаются с кузовом. Ну, не с кузовом, а в смысле с основой. Попробую сейчас их смазать, может быть, получится. Блин, уже заколебался вот ездить, скрип слушать. Если знает кто что, пишите в комментариях. Буду проверять. Колодки, сразу скажу, новые. Ну, фирмы G-Brake. Я, конечно, не сторонник G-Brake. Вот, раньше они были хорошие, но потом что-то они подиспортились. Поэтому, может быть, действительно ты и в них делал. Ну, не знаю, сейчас опять полезу вскрывать, смотреть, ну и посмотрим, что там внутри. Итак, друзья, что мы имеем? Я одну сторону уже сделал. Такой красивый. Сейчас вторая сторона. Значит, проблема в чем? Короче, когда делал первую сторону, мне не понравилось, как установлены пружины. Вот, но смотрю, что-то не так. Залез в интернет, чтобы посмотреть расположение пружин. И на самом деле, я вам так скажу, что стоят они неправильно. То есть тот человек, который менял до этого колодки, собрал это дело все немножко не так, как оно должно стоять. Ну и плюс попутно смазал на той стороне места соприкосновения. На это сейчас вот буду делать. И вот про что я говорю. Смотрите. Верхняя пружина, она стоит ниже. Она должна стоять вот здесь. Вот эта пружина. А вот эта пружина, она должна стоять вот здесь. То есть расположение пружин напутано. За счет этого колодки до конца не разводятся. Ну, короче, работают некорректно. Сейчас я это дело все разберу. Смажу места соприкосновения и соберу в обратном порядке. Вот, и я думаю, что проблема наша исчезнет. Ну, вот так вот наши мастеры собирают колодки. Ну, либо тот, кто не знает, лезет. Ну, видите, я тоже не заметил в первый раз. А вот когда начал сейчас собирать, обратил внимание, что что-то не так. Поэтому сейчас будем делать. Разобрал, смазал я это дело. Короче, вот получается, вот они 3 точки опоры колодки. Смазал смазкой специальной для тормозов. Еще раз я вам покажу сейчас. Вот такая вот Brake универсальная смазка для суппортов. Сейчас это дело все смазал. Сейчас будем собирать по новой. Ну, друзья, получилось у нас собрать это все дело. Смазали, поставили, проверили, чтобы все нормально работало. Короче, вот такая вот тема получается. Все, и пружинки на месте. Вот наверху она, вот она внизу. Все смазано, почищено. Ну, надеюсь, сейчас точно уже будет все клево. Но сейчас собираю, потом попробую прокатиться и посмотреть, что будет. Ну, руки, да, супер. Ну, а как по-другому? По-другому никак. Ребятки, следующее занятие, которое у нас будет, я хочу немножечко заняться салоном. Именно акустической системой, как я говорил раньше, что здесь она в принципе неплохая, но хочу немножечко доработать. Взял вот такие вот твиттера. Сейчас будем их внедрять вот сюда в стойки. Почему сюда в стойки? Потому что уже у меня был опыт внедрения сюда твиттеров. И скажу вам, офигенно получается. Раньше я делал в уши, вот в треугольничке в ушах. Ну, как бы тоже прикольно. Огромный плюс твиттеров в стойках, что можно одной парой охватить и передние сиденья, и задние сиденья. То есть не нужно заморачиваться. Эти твиттера будут давать фон и пассажирам, и фактически, да, переднему ряду.
Поэтому сейчас будем это дело внедрять. Ну, плюс еще взял немножко дополнительно кабеля, вдруг если не хватит. Твиттера не брал дорогие, сразу говорю, что если прям там заниматься клевой акустикой, то, конечно, да, там нужно вкладываться. А дабы у меня нет задачи, так сказать, сделать там мьюзик-кар какой-то, у меня есть просто задача сделать для уха приятно. Поэтому твиттера я брал недорогие, там они что-то около 400 рублей стоят. Ну, то есть, как бы, да. Вот, но я их уже брал, просто поэтому я как бы знаю, что в принципе они неплохие. То есть на свои деньги они играют. Вот, ну и кабель 100 рублей, короче, 500 рублей я уделался. Вот, ну и сейчас немножко времени для того, чтобы это установить. Сейчас будем делать, посмотрим, что с этого получится. Смотрите, чтобы снять, все достаточно просто. Откручивается болт, который держит ремень безопасности, снимается защита с одного угла, вот, и все, вот это вот получается, что это резинка сдергивается и планочка вытаскивается. Вот такой вот вид у нас. Вот она в руках. Взял ножницы, бокорезы и двусторонний скотч. Такая вот штучка. Сейчас будем вот сюда устанавливать твиттер. Ну и потом будем подключать его. Первым делом я удлинил провод на твиттере. Вот. Сделал его подлиннее, чтобы нам хватило. Так, и ситуация в чем? Я же хотел изначально вживлять ее вот сюда, но посмотрел по месту, не хватает. Мы не будем ее вживлять. Тут есть вторая вот такая панелька. Мы ее просто сейчас с вами вот так вот прикрутим ее сверху. Она будет аккуратно, мешать она не будет. Вот, ну и получится, я думаю, прикольно. Сейчас будем пробовать. Внедрили. Вот такая вот у нас красота получается. Ну, сильно много она места не занимает. Кабель. Сейчас я это буду ставить на место и искать проводочку снизу, чтобы это все подключить дело. Вот так вот аккуратно получается у нас. Дальше у нас по плану вскрываем обшивку. Находим вот эту фишку. Смотрим, какого цвета здесь провода. Синий-белый, красно-белый. И сейчас наша задача вот в этой фишке их найти. И потом понять, какие провода по цвету здесь подходят. Вот здесь вот к ней. И вот сюда мы цепанем наш провод. Ну, чтобы не тянуть его в дверь, конечно, в идеале можно-то и в дверь его затянуть. Но есть ли толк, есть ли смысл, сейчас проверим. Так, все, ребят, нашел. В моем случае это коричневый, верхний, вот он, бело-коричневый и черно-белый. В моем случае это плюс-минус. Все, я примотался, колонку поставил, все играет, все круто. Сейчас будем делать вторую сторону, ну и будем наслаждаться музыкой. Собрал первую сторону, первая сторона готова. Вот она вот так вот аккуратно стоит, но звук изменился, аудио сразу значительно, при учете того, что я сейчас посмотрел, пока лазил в заднюю дверь, а динамики не рабочие задние, вот, возможно, сгорели либо сдохли, не знаю, надо будет потом со временем менять. Звук очень сильно изменился, он такой более объемный стал даже с одним твиттером. И очень круто, что сзади, что спереди он захватывает. Но громко не буду включать, потому что видосик потом заблокируется. Поэтому просто поверьте на слово, что звук изменился, очень клево. Всем советую. Вот так вот он торчит. Абсолютно не мешает ничему. Вот, поэтому как бы идеальное место для твиттера. Я его изначально хотел вшить вовнутрь, но сильно он уж большой такой получился твиттер, поэтому я его просто вставил. И все, вот так вот круто получается. Сейчас буду переходить на вторую сторону. Все, друзья мои, поставил я это все дело. Вот, заняло по времени где-то час примерно, не больше. Ну, час 10, короче. Вот с этой стороны, вот с этой стороны. Как бы, ну, мне нравится, звук такой объемный стал.
Вот. Как бы всем рекомендую. Ну, опять же говорю, тут на любителя кто-то ставит вперед. Я решил сюда, потому что, говорю, уже делал, мне понравилось. Вот, и такой прям объемный звук получается. А еще прикол в том, что с левой стороны я динамик выдернул с задней двери. Он не работал. А сейчас пошурудил, на правой стороне заработал динамик. Ну, я в любом случае буду менять, поэтому как бы не столь критично. Поэтому, короче, вот такой вот видосик получился. Колодки исправили, колодки не скрипят. Все ездит, твиттера поставили дополнительные. Вот, кому понравилось, оценивайте, ставьте лайки, подписывайтесь. Вот, но мы будем дальше думать, что делать, и записывать для вас интересные видео. Вы были на канале Смайлби, Паша. Всем пока-пока.